смешать бананы и воду и победить кашель. Каждый человек испытывает боль в горле и кашляет на протяжении всей своей жизни. Тем не менее, многие испытывают отрицательные побочные эффекты, когда они потребляют внебиржевые или отпускаемые по рецепту лекарства от кашля, такие как тошнота, сонливость и дрожь. Кашель может быть вызван несколькими вещами, начиная от возраста до холодов, контаминантов в горле. Кашель может быть симптомом бронхита или гриппа. Дело в том, что через несколько дней после кашля по какой-то причине у вас останется боль в горле. Натуральные ингредиенты часто могут облегчить кашель и боль в горле, не вызывая негативных побочных эффектов рецепта или лекарств, отпускаемых без рецепта. Одним из таких ингредиентов являются бананы. Сегодняшнее видео расскажет о домашнем банановом креме от кашля, который можно сделать дома. Состав: 2 спелых органических банана, 2 столовые ложки сырого органического меда, 400 мл воды. Применение: начните кипятить воду. В ожидании кипения воды начните затирать бананы в большой миске. Добавить кипящую воду в миску, накрыть крышкой и дать постоять около 30 минут. После того, как он остынет, добавьте сырой органический мед. Принимать около 100 мл этого крема от кашля 4 раза в день. Подогреть его немного, прежде чем вы его потребляете. Крем избавит ваш кашель и поможет вашему телу вылечить все, что вызывает кашель. Бананы также могут помочь вашему телу отдохнуть и лучше выспаться. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите комментарии, поделитесь им со своими друзьями